Не, нормально. Чтобы даже можно в такую погоду, плюс 8. 사도행전 2장 1절에서 4절까지 С 1 по 4 Влияние? Вчера была, потом будет. Деяние 2 глава, с 1 по 4 стихи. Да. И какая удобная. 네, Давайте вместе прочтем. При наступлении дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе. И внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. И явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, и почили по одному на каждом из них. И исполнились Духа Святого, и начали говорить на иных языках, как Дух давал им пророчество. 사도행전은 여러분 성령행전이라고도 말합니다. 성령행전. Говорят про книгу Деяний, что это путешествие Духа Святого. 성령의 역사를 나타낸 증거 문서가 사도행전이죠. Это Деяние говорится о действии Духа Святого. 글자 그대로 사도들이 언약 붙잡고 걸어가는 그 걸음 속에 하나님의 역사를 나타내신 겁니다. Другими словами, на каждой, значит, по стопам апостолов следовал, значит, Бог, значит, Божье 그러니까 действие. 지금 여러분들이 그 언약 붙잡고 현장에 나가면 그대로 사도행전의 역사를 나타날 것입니다. Если держать за завет, значит, книги Завет, выйти на места действия, будут происходить те же действия, что происходили в книге Деяний. 마지막 시간에 기도에 집중이라는 제목으로 말씀을 드립니다. Последняя лекция – сосредоточенность на молитве. 초대교회 성도들은 하나님이 약속하신 그 언약을 붙잡고 오직 기도에 힘썼던 것입니다. Прихожане, верующие первой церкви, они сосредоточились на молитве, держать за Слово Божие. 전에 강구했던 것은 전부 육신 문제 해결을 위한 기도였습니다. Раньше они молились ради того, чтобы исполнить плотские проблемы. 그러나 마가다락방의 기도는 기도의 차원이 다릅니다. А в горнице Марка уже у них изменилась тема. 오직 그리스도 하나님의 나라 세계 복음화를 위한 기도였습니다. Они молились только, чтобы еще лучше познать Христа, о Царстве Божьем и преисполниться Святым Духом. 자, 하나님이 하늘문을 여시고 마가다락방에 증거를 주셨습니다. И Бог открыл двери небесные и дал горнице Марка свидетельство. 자, 여러분 여기 1절에 보면은 Если посмотреть первый стих, 오순절 날이 이미 이름에 그랬습니다. говорится, при наступлении Дня Пятидесятницы, 자, 이미 성령의 역사는 와 있는 것입니다. это значит, уже действие Духа Святого уже снизошло на них. 그러면 왜 임하지 않았겠습니까? Почему на них еще не зашло? 땅에서 기도하는 사람들이 땅의 것을 구하니까 하늘과 소통이 될 수가 없는 겁니다. Так как на земле люди молятся о земном, не может никак соединиться с небесным благословением. 다시 말하면 소통이 안 되는 거죠. Другими словами, взаимопонимания не получается. 성령님이 오신 목적은 그의 나라와 그 의를 구하는 것인데 Цель прихода Бога, чтобы вы искали Царство Божие, правды ее. 저 땅에서 구하는 사람은 육신적인 것밖에 구하지 않습니다. А на земле мы молимся только о земных благах. 그러니까 하나님의 목적과 땅에서 구하는 사람과는 목적이 다르죠. Поэтому цель, значит, людей и цель Бога, значит, не совпадает. 자, 응답하시는 하나님과 또 응답을 요구하는 땅의 백성과 구하는 소통이 다르다 이 말입니다. Бог, который хочет дать благословение, и народ, который хочет что-то просить, 그러니까 у них взаимопонимания не получается. 응답될 수가 없는 거죠. Поэтому не могут получить ответ. 이스라엘 백성들이 400년 동안 애굽에서 고통당하면서 하나님 앞에 부르짖었던 것입니다. Израильский народ 430 лет, находясь в египетском плену, они рабстве взывали Богу. 그러나 하나님은 응답하실 수가 없는 겁니다. Но Бог не мог ответить им. 근데 하나님이 모세를 부르셨습니다. И Бог призвал Моисея. 피제사를 드리라. Принеси жертву крови. 희생제사를 드리라. Обязательно принеси жертву 그 крови. 말귀를 모세는 알아들었습니다. Моисей понял этот смысл. 알아들은 모세가 양의 피를 바를 때 어떤 일이 벌어졌습니까? Когда Моисей понял и помазал косяки двери агнцем кровью, что произошло? 애굽에 사탄이 항복하고 언약의 백성은 출애굽한 것입니다. В Египте сатана, значит, сдался, преклонил колени, и израильский народ освободился из Египта. 여러분 하나님이 응답하시는 것은 의외로 간단합니다. И
И очень просто, чтобы Бог нам ответил. 하나님의 소원과 계획이 뭔가를 알면 됩니다. Нужно знать желание Бога и Его волю. 그럼 그분의 뜻대로 구할 때 무엇이든지 응답하시겠다고 약속한 겁니다. Потому что Он обетовал, если будете просить по воле моей, что не будете просить, я дам вам. 근데 문제는 우리가 그분의 뜻을 구하지 않습니다. А мы не ищем Его воли. 우리가 얼마나 각인 뿌리 체질이 잘못됐는지요. До того у нас запечатлено, укоренилось, стало сущностью неправильной. 죽어도 그분의 뜻을 알 수가 없습니다. Хоть умри, мы не можем понять Его волю. 비로소 제자들이 하나님의 약속을 기다리고 간구했습니다. Поэтому ученики ждали обетованное Богу, Божьему Богу, значит, 그랬더니 обещание. 기다렸던 하나님이 문을 여시고 응답하신 겁니다. И отец ждал, значит, чтобы они искали Его волю, и ответил. 사실은 여러분 우리가 기다린 게 아니에요. На самом деле не мы ждали ответ. 기다리신 분은 하나님이 우리를 기다리신 겁니다. Бог ждал, когда мы, значит, изменимся. 땅에 있는 자기 백성이 하나님의 뜻을 알도록 알 때까지 하나님은 기다려주시는 것입니다. Бог ждал народ Божий, который на земле находится, чтобы познали Божью волю. 그때 여러분 성령께서 약속하신 대로 부어주신 것입니다. Тогда Дух Святой пообетал, как по обетованию, Бог и сделает на это. 여러분 구약에 보면은 하나님이 아브라함을 부르셨습니다. Если посмотреть в Ветхом Завете, Бог призвал Авраама. 창세기 12장 1절에서 4절까지 Бытие 12:1-4. 하나님이 아브라함을 부르시면서 가장 먼저 하신 게 있습니다. Бог призвал Авраама и сделал самое первое, что 내가 너가 복이 되게 하겠다. сделаю тебя, значит, благословенным 그럼 네 이름을 창대하게 하겠다. и возвеличу имя твое. 하나님이 아브라함을 부르신 겁니다. Бог призвал для этого Авраама. 그건 무슨 얘기죠? О чем это говорит? 근원적인 축복입니다. Это, как его, источником он стал благословением. 하나님께서 부르셨으니까 Так как Бог его призвал, 하나님 앞에 섰으니까 так как он предстал перед Богом, 그런 근본적인 축복이요 절대적인 축복인 он 것입니다. стал, получил источник благословения. 그리고 네 이름을 창대하게 하겠다. И он сказал, возвеличу имя твое. 무슨 얘기입니다? О чем это говорит? 대표적 축복입니다. Представительное благословение. 여러분 이름이 얼마나 중요합니까? Ваши имена такие важные. 여러분 이 우크라이나 유명한 사람은 누구입니까? В Украине какой человек, значит, выдающийся? 전 국민이 다 아는 사람 이름이 어떤 이름입니까? Кого весь народ знает? 그러니까 여러분 이름이 얼마나 중요합니까? Поэтому очень важно имена. 천하 만민이 너 이름 때문에 복을 받을 것이다. Он сказал, все народы через имя твое получат спасение. 이 대표적인 Это представительное. 그리고 너로 말미암아 그랬습니다. И через тебя, 이 말미암아라는 단어가 중요합니다. очень важно, когда говорят, что через тебя, 시대적인 축복입니다. это эпохальное благословение. 네가 사는 이 당 시대에 대표자가 될 것이다. В ту эпоху, в которой ты живешь, будешь представительным благословением. 그리고 네 씨로 말미암아 И в семени твоем 후손이 복을 받을 것이다. потомки получат благословение. 기념비적인 축복이다. Это памятное благословение. 저와 여러분들이 언약을 굳게 붙잡으면 Если мы с вами крепко ухватимся за завет, 그냥 당대에 나뿐만 아니라 우리 후대까지 복을 받는 것입니다. не только я получу благословение, но наши потомки получат. 여러분 하나님의 축복은 단순한 게 아니에요. Благословение Божие это непростое. 종합적인 축복이에요. 종합적인 축복이에요. 종합적으로 토탈. Он, значит, не просто благословляет, а во всех сферах благословляет. 그리고 대적의 문을 얻을 것이다. 그랬습니다. И он сказал, овладейте вратами врагов своих. 불가항력적인 축복. Это непредотвратимое благословение. 빼앗을 자가 없습니다. Никто не может отнять. 잃어버릴 수도 없습니다. И никто не потерять не может. 그리고 영원한 것입니다. И это вечное. Аминь. Аллилуйя. Не бубните. 확상 공론은 나중에 하고. Потом будете общаться. Как BBC. 왜냐하면 메시지가 끊어지면 곤란합니다. В месседе, послание, если Аминь. прервется, будет трудно обратно. 여기에 오직 됩니다. Вот в этом вы должны только у вас выйти. 여기에 Аллилуйя. 오직으로 기도하는 것입니다. И, держась за слово, только молитесь. 여러분 기도는 우리가 하나님 앞에 부르짖는 것입니다. Если молимся, это мы взываем Бога. 그러나 허공을 치는 기도도 있습니다.
Есть молитва, которая, значит, пустую. 여러분 사실은 우리 하나님 바라보는 것 자체가 기도입니다. Если мы взираем на Бога, это и есть уже молитва. 여러분 정말로 깊은 기도가 있습니다. Есть действительно глубокая молитва. 하나님 주신 약속의 말씀을 묵상하는 겁니다. Это когда мы размышляем над Словом Божьим. 다윗이 이런 고백을 했습니다. Давид так исповедовался. 주야로 여호와의 말씀을 묵상하는 자가 복이 있다고 했습니다. Он сказал, что благословенны те, которые днем и ночью размышляют о Слове Божьем. 여러분들이 하나님의 말씀을 깊이 묵상하는 시간을 가지셔야 됩니다. У вас должно быть время, чтобы глубоко размышлять над Словом Божьим. 여러분들이 말씀을 묵상하면 묵상할수록 여러분들의 내적인 부분은 굉장히 힘을 얻게 됩니다. Но чем больше вы размышляете над Словом Божьим, у вас появится внутренняя сила. 여러분 말씀을 묵상할 때마다 여러분들의 영적 문제는 치유가 될 것입니다. Как только каждый раз, когда вы размышляете над Словом, духовные проблемы будут исцеляться. 그리고 말씀을 깊이 묵상하면 여러분들에게 영적인 권능이 나타날 것입니다. Если вы глубоко будете размышлять над Словом Божьим, то у вас появится сила духовная. 여러분 말씀은 하나님이십니다. Слово есть Бог. 이 말씀으로 천지가 창조되진 것입니다. И этим словом Он сотворил всю эту вселенную. 그러니까 여러분들이 하나님의 약속의 말씀을 묵상한다는 것은 재창조의 역사를 기대할 수 있는 것입니다. То, что вы размышляете над Словом Божьим, можно ожидать действия нового творения. 여러분 말씀을 묵상할 때요 굉장한 성령의 역사가 나타납니다. Когда вы размышляете над Словом Божьим, произойдет такое действие Духа Святого. 여러분 말씀을 깊이 묵상할 때요 흑암 세력이 무너지는 것을 여러분 느낄 것입니다. Вы испытаете, когда вы глубоко размышляете над Словом Божьим, силы тьмы вокруг вас окружатся. 바울은 어느 정도로 말씀을 깊이 묵상했습니까? А апостол Павел насколько глубоко, значит, размышлял над Словом Божьим? 자기의 몸 밖에 있는지 몸 안에 있는지 구분을 못할 정도로 깊게 묵상했습니다. Он так глубоко размышлял, что он даже не мог объяснить, вне тела находится или в теле. 바울은 어느 정도로 말씀을 깊이 묵상했습니까? И до каких пор он глубоко размышлял? 말씀을 통해서 셋째 하늘을 보게 된 겁니다. Через слово он увидел третье небо. 그 셋째 하늘을 보게 되니까요 Когда увидел третье небо, 세상 건 전부 다 배설물이에요. Все это земное он почел за мусором. 그는 감옥도 천국이에요. и для него темница тоже рай. 매 맞는 것도 그리스도 때문에 매를 맞으니까 감사했어요. То, что его наказывали физически, тоже благодарил, потому что он за Христа страдал. 자기 동족들에게 버림을 받을 때도 그는 감사했어요. Когда его братья его преследовали, он все равно благодарил. 그리스도 때문에 버림받으니까. Потому что ради Христа он был от них. 오히려 자기 동족 유대인들을 불쌍히 여겼죠. Наоборот, он иудеев и своих, значит, этих жалел. 여러분 완전히 다른 것입니다. Совершенно по-другому. 저와 여러분들이 복음을 안다는 것은 То, что мы знаем благую весть, 세상이 감당치 못할 자가 되는 겁니다. тогда в этом мире никто не может одолеть нас. 히브리서 11장 38절에 Евреям 11:38 세상이 감당치 못할 자라 그랬습니다. Он сказал, никто в этом мире не может противостать нам. 여러분들이 하나님의 약속의 말씀을 붙잡고 있으면 Если мы будем держаться за Слово Божие, 여러분들을 대적하는 원수는요 산산이 끼어질 것입니다. враги, которые будут нападать на нас, сами сокрушат. 여러분들이 말씀을 붙잡았다는 것은 Если то, что мы держимся за Слово Божие, 하나님과 함께 한다는 것입니다. это значит, мы с Богом пребываем вместе. 하나님과 함께 하는 자를 누가 대적하겠습니까? Если мы с Богом вместе пребываем, кто будет против нас? 사탄은 산산이 끼어질 것입니다. Сатана вообще не будет иметь силы. 안 싸우고 이기는 비결이 여러분들이 언약의 말씀을 깊이 묵상하는 것입니다. Если мы глубоко будем размышлять Слово Божие, не сражаясь, будем побеждать. 자, 더 중요한 것이 있습니다. Есть еще важнее этого. 말씀을 묵상 깊이 해보세요. Размышляйте на Слово Божьем глубоко. 하나님의 세미한 음성이 들릴 것입니다. Тогда вы услышите тихий Божий голос. 여러분, 그리고 더 중요한 기도가 있습니다. Но еще есть молитва еще важнее. 그때 여러분들이 하나님과 대화 기도를 해보세요. Тогда вы будете с Богом в общении находиться. 말씀을 주신 하나님께 여러분들의 소원을 대화로 한번 나눠보세요. Бог, который значит, дает слово, вы о желании свои говорите. 하나님과 대면해서 기도했는 사람이 있습니다. А есть человек, который общался с Богом. 그 사람이 모세입니다. Это был Моисей. 모세는 하나님과 대화하면서 기도를 했습니다. Он общался с Богом и молился. 바울입니다. Павел, 그는 여러 위기를 만났습니다.
К нему были много опасностей. 많은 환란도 당했습니다. Многие гонения он испытал. 그때마다 다른 사람들은 위기인 줄 알았는데 Другие, на взгляд других считали, что это опасность. 하나님은 바울에게 나타나셨어요. А Бог предстал перед Павлом 두려워 말라. и говорил: не бойся, Павел, 내가 너와 함께한다. я пребываю вместе с тобой. 네가 예루살렘에서 복음을 전한 것처럼 Как ты доносил в Иерусалиме благую весть, 로마에서도 전해야 될 것이다. ты должен и в Риме донести. 담대하라. Будь твердый и мужественный. 그러니까 위기를 만난 줄 알았는데 Он думал, что опасность значит. 그게 세계복음화의 기회요. А это было шансом для всемирной евангелизации. 그게 세계복음화의 응답이요. Это ответ для всемирной евангелизации. 위기가 절대적인 하나님의 계획이 있다는 사실을 알게 된 겁니다. Он понял, что в кризисе находится абсолютный Божий план. 근데 여러분 우리는 왜 그런 체험을 못합니까? Почему мы не можем это испытать? 하나님의 절대적인 계획이 나타날 때에 Когда абсолютный Божий план проявится, 우리는 전부 그걸 피해버립니다. мы хотим избежать это. 문제인 줄 알고 Думаем, что это проблема, 실패인 줄 알고 что это поражение, 잘못된 것인 줄 알고 что это неправильное. 오히려 도망가 버립니다. Наоборот, убегаем от него. 그러니까 사탄이 더 좋아하고 Сатана так радуется, 하나님은 근심하게 되는 겁니다. а Бог переживает за это. 바울이 여러분 로마 신경에 저 많은 귀신 쫓아내고 난 뒤에 어떤 일이 벌어졌습니까? Римлянам 16 Павел что сказал? Прогнал темную силу. 점치는 귀신 여정 고쳐주고 난 뒤에 무슨 일이 일어났습니까? Когда он исцелил вот женщину, гадательницу, которая была бесноватая, что произошло? 그 귀신 들린 여정 가지고 돈벌이 하는 사람들이 바울을 두드려 패고 로마 감옥에 넣었지 않습니까? Хозяева, которые из-за ее гадания они зарабатывали деньги, избили их и посадили в темницу. 그때 바울이 로마 시민권을 내놨으면 감옥에 안 들어갈 수 있습니다. Если в тот момент Павел, предъявив бы свое гражданство римское, его бы не посадили. 근데 그는 그 엄청난 매를 맞고 감옥에 들어갔죠. Но его так физически наказали, но он принял это и еще вошел, значит, в темницу. 그 감옥 안에 어마어마한 기적이 일어난 것입니다. И произошло чудо в этой темнице. 간수장이 복음을 받고 Начальник темницы принял благую весть, 그리고 바울이 석방돼 나옵니다. и вся семья, и потом он был освобожден. 그때 자기를 두드려 패고 감옥에 넣은 그 사람 앞에 로마 시민권을 내놓는 것입니다. И перед тем, который его арестовал и избил, он показал свое гражданство. 그러니까 그 바울을 두드려 팬 사람이 놀래지요. И тот, который его избивал, очень испугался. 자기는 돈을 주고 로마 시민권을 샀는데 Он купил за деньги это гражданство римское. 바울은 날 때부터 로마 시민권자입니다. А Павел уже с рождения имел это гражданство. 같은 시민권자라도 직급이 다르죠. Хотя они имеют одно гражданство, но разница большая. 바울이 왜 그렇겠습니까? Почему так Павел поступил? 그는 하나님의 절대 주권을 믿는 사람입니다. Потому что он верил в абсолютный Божий суверенитет. 모든 범사에 하나님의 절대적인 주권을 먼저 인정하는 사람이요. Он признавал во всех ситуациях, обстоятельствах, что это Божий суверенитет. 이게 맞다 저게 맞다 따지기 전에 하나님의 주권부터 인정하는 사람이요. Прежде чем говорить, это правильно или нет, он признавал Божий суверенитет. 잘했다 못했다 하기 전에 하나님의 절대적인 계획을 본 사람이요. И прежде чем сказать, это правильно, неправильно, он обнаружил Божий план. 그런 사람을 보고 범사에 형통한 사람이라. Про него говорится, что они благословенные. 범사에 형통한 사람이 또 한 사람이 있어요. И есть еще, которые, значит, благословен. 그게 요셉입니다. Это Иосиф. 여호와께서 요셉과 함께 하심으로 Бог пребывал вместе с Иосифом. 그가 형통한 자가 되어가고 И 있습니다. он сказал, что он был благоуспешен во 여러분 всем. 하나님과 함께하는 사람은 범사에 형통한 자가 될 것입니다. Те, которые пребывают вместе с Богом, они во всем будут благоуспешны. 여러분들의 이 약속의 말씀을 굳게 붙잡으시기 바랍니다. И это слово завета Божьего за слово крепко уходит. 단순히 복을 주신 게 아니에요. Он не просто благословил его. 이게 전부 여러분 세계 복음화를 위한 하나님의 축복인 것입니다. Это благословение для всемирной евангелизации. 그리고 내 당대에 이 축복으로 끝내라는 말이 아니요. Он не говорит, что, знаете, получив это благословение, сидели с 이 вами. 언약을 여러분들의 후대에게 전달하라는 축복이요. Это такие благословения, которые мы должны передать своим потомкам. 하나님의 축복 속에는 굉장히 비밀한 것들이 감춰져 있는 것입니다. Потому что благословение Божие сокрыты тайное и неизведанное. 자, 이 말씀을 붙잡고 오로지 기도에 힘썼던 것입니다. Держа за это завет, они все единодушно молились. 자, 기도에 집중했더니 어떤 일이 벌어졌습니까? Когда они сосредоточились на молитве, что произошло? 사도행전 2장 1절에 오순절 날이 이르매 При наступлении Дня Пятидесятницы, 여러분들이 이 약속의 말씀 붙잡고 기도하는 그 날이 오순절 날이요.
Когда вы, держа за это завет, молились, это и есть день Пятидесятницы для вас. 여러분들이 언제까지 기도해야 됩니까? До каких пор вы должны молиться? 성령의 충만을 받을 때까지. До тех пор, пока Дух Святой не преисполнит. 하나님의 평강이 여러분들의 마음과 생각을 주관할 때까지. Когда Дух Божий, мир Божий будет управлять вашим сердцем и мыслями. 그때까지 하나님의 말씀과 깊이 묵상하시기 바랍니다. До тех пор вы глубоко размышляйте на Слово Божие. 1분이라도 괜찮아요. Достаточно даже одной минуты. 하나님의 성령의 평강이 여러분들의 임하면은 Если Божий мир и покой снизойдет на вас, 그 1분은 천하를 움직이는 1분이요. эта одна минута может повлиять на всю Вселенную. 여러분 우리가 중언부언 하루 종일 해도요. Или если мы будем хоть целый день молиться, 그건 하나님하고는 관계가 없습니다. это не будет относиться с Богом. 오순절 날에 이미 이름에 И день при наступлении Дня 우리가 Пятидесятницы. 약속의 말씀을 붙잡고 기도에 집중했더니 Мы, держа за завет Божий, сосредоточились на молитве. 날짜가 중요한 게 아니요. Важно не число, 하나님과 함께하는 그 날이 중요한 거예요. важен тот день, когда вы пребывали вместе с Богом. 여러분 많은 시간이 있습니다. Есть много времени. 그 많은 시간이 중요한 게 아닙니다. Не это время важно. 여러분들이 한순간 하나님의 말씀을 묵상하는 그 시간, Один миг, который вы общаетесь с Богом, вот это время. 하나님과 함께하는 그 날, Тот день, где вы пребываете вместе с Богом, 그 장소. и то место. 2장 5절에 무슨 일이 벌어졌습니까? 2:5 что произошло? 그때에 것입니다. Он говорит в том, 여러분들이 약속의 말씀 붙잡고 기도하는 그때에 когда вы, держа за Слово Божие, молились, 15개 나라의 문이 열린 것입니다. в 15 странах открылись двери. 이게 기적 같은 일이요. Произошло чудо. 전 세계로 나가라고 그랬는데, Он сказал, идите по всему миру, соученикам. 천하 만민에게 가라 그랬는데, Идите ко всем народам. 모든 민족으로 가라 그랬는데, Он сказал ко всем племенам, народам, чтобы... 먼저 찾아와 있었습니다. А он уже там был. 더 중요한 것은 Но еще важнее, 그들이 말씀을 알아들은 것입니다. они поняли слово, приняли слово. 그때에 Тогда, говорится, 또 사도행전 2장 18절에 2 Деяния 2:8, 동일하게 그때에 и говорится, что в то 중요한 것은 복음의 말씀이 깨달아지는 겁니다. в те дни, значит, они поняли слово Евангелия. 여러분 이것이 굉장히 중요한 것입니다. Это очень важно. 아무리 군중이 몰려들어도요. Сколько людей бы не собралось, 복음의 말씀을 못 깨달으면 그건 헛수고입니다. если они не поняли слово Евангелия. 근데 신기한 것은 복음의 말씀을 깨닫는 거예요. Но они, самое удивительное, поняли это благую весть. 자, 이 날에 И тот день, говорится. 어떤 일이 벌어졌습니까? Что же произошло в тот день? 제자의 3,000명. 3000 учеников появилось. 3,000명 숫자가 중요한 게 아니에요. Важно не то, что 3000 말씀을 알아듣는 사람들이 이렇게 일어났다는 겁니다. собрались, поднялись те люди, которые принимали Слово Божие. 자, 이 사람들이 나가서 복음을 전파하니까 Эти люди пошли, стали проповедовать Слово Божие. 날마다 Он сказал, каждый день, 날마다 구원받는 사람들이 더 많아진다 그랬습니다. каждый день Бог прилагал к ним спасаемых. 여러분들이 만약에 저 바닷가에요, Если вы пойдете на море 혹은 강가에 или возле речки, будете, 낚싯대를 3,000개를 한번 깔아놔 보세요. вот представьте, 3000 вы удочек поставили. 아마 1분 1초에 고기는 한 마리씩 잡힐 겁니다. Но каждую секунду будет ловиться рыба, 3,000개 깔아놓으면. если 3000 удочек. 그러니까 날마다 구원받는 사람이 더 나아지죠. Поэтому каждый день Бог прилагал. 오늘은 여기서 구원받는 사람, Сегодня с этой местности, 또 내일은 저쪽에서 구원받는 사람. а завтра с той стороны. 곳곳에서 예수 믿고 Со 말씀 등이 всех 벌어지는 거예요. сторон приходили, получали спасение. 날마다 구원받는 사람이 더해 나가는 거예요. Каждый день приходили. 이게 여러분 비밀인 것입니다. Это есть тайна. 여러분들이 이 역사가 일어나야 돼요. Вот такие действия должны у вас в жизни произойти. 이 일이 지금 이 전도 행위가 중요한 게 아니요. Вот не важно, это как его, программы проповедуют. 하나님이 이 일을 위해서 여러분들을 부르셨다는 겁니다. Бог призвал, чтобы вы делали это дело. 너희는 택한 족속이요. Вы избранный мой народ. 하나님이 원하신 자를 부르사. Бог призвал, кого сам хотел. 마가복음 3장 13절에 От Марка 3:13. 원하신 자를 불렀다는 겁니다. Кого он хотел, сам тех и призвал. 이게 중요한 겁니다. Вот это важно. 부르신 하나님께서 Бог, который призвал нас, 여러분들을 전도자로 쓰시려고, и чтобы вас использовать благовестниками, 여러분들을 증인으로 쓰시려고 чтобы вас использовать свидетелями. 하나님이 부르신 것입니다. Бог призвал вас. 그럼 여러분들이 이 사실을 먼저 탁
언약으로 붙잡고 깊이 묵상하셔야 됩니다. Вот эту реальность вы сразу ухватитесь и глубоко размышляйте. 여러분들이 이 은혜가 여러분들 심령 속에서 샘의 근원처럼 막 솟아오를 때가 있습니다. Вот это слово может быть у вас, значит, в душе, как источник воды, значит, 여러분, наполняться. 환경은 전혀 안 바뀝니다. Но посмотришь, обстоятельства не изменились. 저에게 변화가 일어난 것도 없습니다. У меня тоже ничего не изменилось. 근데 이 언약을 붙잡고 기도하면요, 마음은 영적인 굉장한 힘과 은혜가 막 쏟아지는 Но 거예요. если, держа за завет, будете вот так молиться, то в душе переполнится благодатью и радостью. 여러분 그런 시간을 계속 한번 나가보세요. Если постоянно будете так, значит, продолжать 여러분 그냥 은혜 받는 것하고요, и просто вы благодать 이 получаете, 은혜가 깊어질 때는요, или эта благодать углубится в вас, 거기에 영권이라는 게 붙는 겁니다. тогда туда, значит, что появится? 그냥 Власть. 능력이 아니요, И не просто сила, 권능이 임하는 것입니다. получится сила свыше. 권세와 능력이 함께 나가는 겁니다. И сила, и власть вместе пойдут. 그러니 허감이 무너지는 И 거죠. сила тогда перед вами 저주가 떠나가는 겁니다. сокрушаться, и проклятие. 하나님의 역사가 나타나는 겁니다. И Божье действие происходить будет в вашей жизни. 여러분 얼마 전에 제가 전도 현장에서 불인자를 한 사람 만났습니다. 불신자를 만났습니다. 불신자. Недавно он на местах действия встретился с неверующим. 근데 이 사람이 내 앞에서 눈을 못 뜨는 거예요. А он не может мне в глаза смотреть. 막 벌벌 떠는 거예요. И трясется так. 그래서 내가 복음을 전했습니다. И я донес ему благую весть. 예수님을 영접했습니다. Он принял Иисуса Христа. 근데 이분이 막 사지나 나무 떨듯이 덜덜 떨어. А он трясет, как это что дерево, значит, вот это. 근데 예수님을 영접하는데 이분이 쓰러져 버렸어요. А принял Иисуса Христа и упал в обморок. 내가 깜짝 Я 놀랐어요. сам вот так испугался. 이게 또 여자분이야. Она еще женщина. 그 내가 어떻게 할 수도 없고. Я ж не могу это к ней что-то. 마침 저 따라온 우리 그 교회 여자 집사님이 있어가지고. И со мной шли значит, диакониса, которая со мной шла. 그 집사님이 업고 그 침대에다가 눕혀줬어요. В общем, она ее как-то помогла, чтобы она легла на кровать. 그분이 14시간 뒤에 깨어났습니다. И она проснулась через 14 часов. 그러고 저한테 그 다음날 저를 만났거든요. На следующий день она со мной встретилась. 얼마나 얼굴을 활짝 폈는지요. А лицо у нее прямо посветлело вообще. 나를 처음 봤는데요. Первый раз она меня видит. 그렇게 나를 좋아하는 거예요. И так меня, значит, радуется, увидев меня. 그럼 어제는 왜 그렇게 벌벌 떨었냐. Я спрашиваю, а что ты вчера так тряслась? 너무너무 무서워서 목사님 얼굴을 못 쳐다보겠다. Я не могла смотреть как на вас, пастор, потому что вы были такой страшный. 무서웠어요. Вот так страх на нее. 왜냐하면 복음 받기 전에는 누가 주인입니까? Прежде чем принять благую весть, кто был у нее 이 хозяин? 사단이 그를 완전히 잡고 있었잖아요. Сатана же ее держал. 그 이 복음을 전하면은 이 사람이 구원받을 것이니까. Так как если она примет благую весть, она спасение же 이제 получит. 그리스도를 영접하면 사탄이 떠나가야 되니까. Так как если она примет Христа, сатана должен же уйти. 이 마귀가 이 여자로 하여금 복음 듣지 못하도록 온갖 협박을 당한 거예요. И теперь сатана выдумывала всякое, чтобы лишь бы она не приняла Христа. 근데 이 사람이 그리스도를 영접한 거예요. Но она все-таки приняла Христа. 그 영접하고는 쓰러져 버립니다. Приняла и упала в обморок. 근데 그 다음날 아침에 일어나서 얼굴이 환히 핀 거예요. А на следующий день она пришла, очнулась, и лицо прямо посветлело. 14시간을 잠을 잤어요. Она 14 часов 근데 выспалась. 그분은 이렇게 얘기를 해요. Зачем говорит мне? 자기가 지나간 일주일 동안에 잠을 한숨도 못 잤다는. Вот за прошлую неделю, говорит, ни одной ночи не могла спать. 잠을 자려고 수면제 약을 사서 먹은데도 잠을 못 잤대요. Бессонница, поэтому даже снотворную пью, все равно не спит. 이 귀신이 잠을 안 재우더래요. Злой дух не давал ей спать. 이 사람이 옛날에 이 귀신을 이렇게 접했던 것 같아요. Раньше, наверное, до этого она приняла, значит, без силы, значит. 그래 귀신이 잠을 못 자게 하더래요. И поэтому бесовские силы не давали ей спать. 그래서 몸이 너무 무겁고 피곤해서 Поэтому ей было так тяжело. 약을 먹고라도 잠을 자려고 약을 일주일 내내 수면제를 먹었대요. И чтобы хоть там лекарство снотворное пила, чтобы хоть уснуть. 근데도 잠을 못 잤대요. Всю неделю пила, но не могла уснуть. 근데 그날 예수 그리스도를 구주로 영접하고 여인이 쓰러지고 그냥 자버린 거예요. А тот день, когда приняла Иисуса Христа своим Господом и Спасителем в свою душу, сразу упала в обморок и уснула. 주인이 바뀌어버렸죠. Хозяин у нее изменил. 그러니까 그분은 평안의 주님이시라. И поэтому Бог есть Бог мира и покоя. 이 여자가 얼마나 마음이 편안하고 기쁘고 감사한지요. До того ей на душе стало мирно, и спокойно, и хорошо, и радостно. 그날서부터 생전 안 보던 성경을 읽고 적고
그래요. И с этого дня она ни разу раньше не читала Библию, а стала читать и записывать. 여러분들이 복음을 깊이 누리면 Если вы глубоко будете наслаждаться благой вестью, 여러분들이 가는 곳마다 성령의 역사가 강하게 나타날 겁니다. куда бы вы ни пошли, будет сильное действие Духа Святого. 반드시 흑암은 무너질 것입니다. Силы тьмы непременно сокрушатся. 여러분 그걸 깨달아야 되는 거예요. Вы должны это понять. 그 성령의 역사가 이 목사의 특권이 아니요. Это, значит, Дух Святой не только на пасторов действует. 모든 믿는 자에게 나타나시는 하나님의 은혜인 것입니다. Это благодать, чтобы действовать на всех, кто уверовал. 남자든 여자든 관계없습니다. Независимо ты мужчина или женщина. 믿는 자에게 나타나시는 하나님의 역사입니다. Это Божие действие, которое происходит над тем, кто уверовал. 여러분들이 꼭 믿으시고 영적인 싸움을 하시기 바랍니다. Обязательно уверуйте и ведите духовное сражение. 그러니까 여러분 날이 중요한 게 아니요. И важен не день, 여러분들이 언약을 붙잡고 말씀을 집중하는 그 날이 오순절 날이요. важен тот день, когда ухватили за завет и молились, это вам получил день Пятидесятницы. 틀림없이 여러분 문들이 열릴 것입니다. Непременно у вас откроются двери. 그리고 말씀대로 성취될 것입니다. И по слову она притворится. 제자가 있고 없고 관계없습니다. Независимо, есть ученики или нет. 말씀이 선포되면요. Если провозгласится Слово Божие, 어느 날 제자는 일어날 것입니다. однажды ученики поднимутся. 오늘 여러분들이 지금 이 복음의 말씀을 알아듣는 것은 То, что вы сегодня понимаете слово Евангелие, 여러분 어느 날 아침 갑자기 이렇게 깨달아지는 게 아니요. не за одно утро у вас, значит, вы... 우리 정 목사님이 여기 지금 12년간 말씀 운동했대요. Пастор Тёмыч уже 12 лет тут. 그게 쌓이고 쌓여서 오늘 이런 지금 말씀이 선포되는 겁니다. Постепенно она наслаивалась, а потом вот так провозгласилась. 그러니까 여러분들이 말씀을 그냥 묵상하고 기도할 때에 Когда вы, держа за слово, будете размышлять и молиться, 오늘 당장 증거가 일어날 수도 있고요. может сразу же, сегодня же, да, прийти свидетель. 한참 뒤에 증거가 일어날 수도 있습니다. Или свидетель может прийти попозже или еще. 그것은 주님의 손에 있습니다. Это все в руках Божьих. 여러분들이 그것을 잘 이해하시고요. Вы хорошо должны это понять. 분명히 때가 올 것입니다. Непременно настанет тот день. 하나님이 문 여시는 시간표가 올 것입니다. Наступит расписание Божие, когда Он откроет нам 그때까지 дверь. 여러분들은 말씀과 기도에 집중하시기 바랍니다. До этого пор вы, значит, сосредоточьтесь на Слове Божие и молитесь. 여러분들은 일반 사람이 아니요. Вы не простые люди. 여러분들은 영적 리더입니다. Вы духовные лидеры. 여러분 한 시대에 복음 운동을 회복해야 될 주역입니다. Вы главные действующие лица в этой эпохе, чтобы восстановить Евангелие. 여러분들은 거룩한 신분을 가지고 있습니다. Вы имеете святой статус. 그래서 여러분들은 존귀한 사람이에요. И вас должны уважать. 이 복음을 가진 자는 여러분들밖에 없기 때문에 Потому что только вы имеете эту благую весть. 반드시 주님께서 여러분들을 통해서 마지막 때를 영광 받으신 증거가 나타날 겁니다. Непременно через вас Бог сделает так, чтобы вы могли прославить Бога. 현장의 변화가 일어날 겁니다. Произойдет изменение на местах действия. 그게 사도행전 1장에서 10절까지. Об этом говорится в Деянии 3:1-10. 여러분, 날 때부터 안전병입니다. Он был, значит, парализованный уже с рождения. 의사가 고칠 수 있습니까? Разве врач может его исцелить? 종교 지도자가 치료할 수 있습니까? Или духовный, то есть это как его, религиозный лидер может исцелить? 로마 정치 권력자가 해결할 수 있습니까? Или как его, начальники Римской империи могут вылечить? 아무도 찾지를 못했습니다. Никто не мог его исцелить. 그러나 이 응답을 받은 베드로가 어느 날 그 성전 민문 앞을 지나간 겁니다. А Петр, который получил этот ответ, как-то проходил мимо этого, значит, ворот этих 전에는 храма. 동전을 던져줬던 그런 수준이었습니다. Раньше, например, он тоже как все кидали ему монеты. 근데 은과 금은 내게 없지만 Но он сказал, золота и серебра нет у меня, 내게 있는 것으로 너에게 준다. а то, что имею, то даю вам. 여러분 굉장히 중요한 이야기죠. Это очень важно. 그냥 그리스도가 아닙니다. Не просто Христос. 내 인생의 주인 되신 그리스도를 내가 너에게 증거한다. Христос, который стал хозяином моей жизни, я передаю тебе. 여러분 많은 주의 종들이 Многие слуги Божьи, 그리스도를 주인 삼지 않고도 그리스도를 말할 수 있습니다. они могут не принять Иисуса Христа в своей жизни хозяином и говорить о нем. 자, 일시적인 운동은 될 수 있죠. Как его, временно может такое движение происходить. 나중에 무너지는 이유는 거기에 그것이 원인이 될 것입니다. Но это станет главной причиной, чтобы потом они пришли к краху. 단순히 그리스도를 증거한 것이 아닙니다.
Не просто нужно Христа. 내게 있는 것이라고 말했습니다. Он сказал, что я имею. 베드로전서 3장 15절에는 1 Петра 3, 3장 15절 3:15 베드로가 뭐라고 고백했습니까? Петр как исповедовал? 너희 마음에 그리스도를 주로 삼아라. Прими Господа в свою душу Господа. 그리스도가 주인된 그날 이후 베드로부터가 바뀌었습니다. Христос, который принял Христа, сам изменился. 다른 사람을 살리기 전에 베드로가 먼저 바뀌어진 것입니다. Прежде чем спасать других, он сам изменился. 내게 있는 것으로 너에게 준다. Он сказал, что я имею, то даю тебе. 나사렛 예수 그리스도 이름으로 일어나 걸어라. Во имя Иисуса Христа из Назарета встань и ходи. 변화의 역사의 날짜. Произошло изменение. 자, 그러니까 어떤 일이 벌어졌습니까? И какие же тогда произошли действия? 사도행전 1장 12절까지. Деяние 4:1-12. 여러분, 안전명을 익힌 것보다도 더 중요합니다. Это важнее, чем поднял парализованного. 여러분, 어린 소녀 앞에서 예수님을 부인했던 베드로입니다. Петр, который отрекся от Христа перед девочкой, 그러나 법정 앞에서 그리스도를 선포한 것입니다. а перед Синедрионом он провозгласил Христа. 그리스도를 말하면 감옥 가는데요. Если мы будем говорить про Христа, 전에는 부인했잖아요. сажали в темницу. 그러나 이제는 부인하지 않았습니다. Раньше он отрекся от Христа, а теперь 법정 нет. 앞에서 Перед Синедрионом он 담대하게 смело, 확신 가지고 с дерзновением, 천하의 군노들만 다른 이름을 준 적이 없다. он говорит, ибо нет другого имени под небом данного человека. 너희가 알지 못해서 십자가에 못 박은 그 예수가 저 안전면을 일으켰다. Иисус Христос, которого вы не познали и распяли на кресте, Он поднял этого парализованного человека. 세상을 변화시키기 전에 내가 먼저 변화가 된 것입니다. Прежде чем изменить этот мир, должен сначала я сам измениться. 무슨 일이 벌어집니까? Какие же действия происходят? 사도행전 6장 7절에 Деяние 6:7. 허다한 종교 지도자들이 무릎 꿇기 시작합니다. Тогда многие из священников преклонили колени перед благой вестью. 여러분, 제가 이 러시아 정교회 사제들을 한번 봤습니다. Я, 러시아 정교회 사제들 значит, 봤더니 Священники покорились. 신부들 посмотрел на, как на священников вот этих. Священники покорились вере, да. Не, он посмотрел на, видел священников православной церкви. 여러분, 과연 그분들이 구원의 길을 알겠습니까? Они познали ли путь спасения? 정말로 그리스도가 주인 된다면 여러분 저 정교회를 저렇게 내버려 두겠습니까? Если действительно хозяином стал Иисус Христос, они будут поклонялись этой религии. 예수님 오셔서 가장 먼저 하신 일이 뭐죠? Иисус Христос, придя на эту землю, что Он в первую очередь делал? 요한복음 2장 19절에 От Иоанна 2:19. 이 성전을 헐어라 그랬습니다. Он сказал, разрушите этот храм. 성전부터 먼저 헐어버립니다. Он самое первое разрушил храм. 거짓 진리를 외치는 성전, В этом храме говорили не истину, 진리를 왜곡되게 하는 성전, которые в этом храме не говорили о истине. 그건 누구의 성전입니까? Это чей храм? 그건 우상 성전이요. Это значит, 그건 идолопоклонничество, 사탄의 성전이요. капище. значит, 예수님께서 сатанизм. 헐어버리라고 했습니다. И поэтому Бог приказал уничтожить этот храм. 사도행전 8장 4절에서 8절에 무슨 일이 벌어졌습니까? В Деянии 8:4-8 что же произошло? 사마리아 동네가 완전히 바뀐 것입니다. Самария совершенно изменилась после проповедования. 성령이 너에게 마시면 Когда снизойдет на вас Дух Святой, 사마리아 땅끝까지. и Самарии до края земли, 자, 제자들이 여러분 말씀 따라간 것입니다. и ученики последовали за Словом Божьим. 말씀 따라 사마리아 들어간 거예요. И последовали за Словом, и в Самарию вошли. 여러분들이 잘 아시지 않습니까? Вы же хорошо знаете. 유대인들은 사마리아 사람하고 상종도 안 하잖아요. Иудеи даже не общались с самарийцами, 사마리아 사람하고는 교제도 안 하잖아요. даже не разговаривали с ним. 원수 맺잖아요. Были врагами. 근데 빌립이 사마리아 성에 들어갔다는 겁니다. Но Филипп вошел в Самарию. 그게 이미 역사의 시작입니다. Это начало истории. 빌립이 사마리아 성에 들어가서 뭘 말했습니까? Вошел в самарийский город, что же он сказал? 그리스도를 증거하니 Он проповедовал имя Христа. 많은 사람들 몸에 들어붙던 더러운 귀신들이 떠나가고 И многие бесы, нечистые духи из многих одержимых выходили с великим. 안전병이 중풍병자 И хромые, и парализованные, расслабленные. 치유의 역사가 일어나고 Произошло служение исцеления. 그 도성에 기쁨이 있었더라. И он сказал, большая радость, великая. 자, 여러분 이 радость 현장을 была 잘 한번 в городе. 보십시오.
Посмотрите на это место действия. 지금 사도행전 3장이 어떤 현장입니까? Деяние 3, какое это место действия? 안전병의 현장, Это парализованный там здесь. 불치병자 현장. Он, значит, неисцелимой болезнью болел. 여러분들 이 현장에 눈이 열려져야 돼요. Вы должны, у вас должны открыться глаза на эти места действия. 여러분 전도 현장으로 보여줘야 돼요. Вы должны увидеть, что это место проповедования. 불신자 살리는 이 응답으로 보여줘야 돼요. Вы должны увидеть ответ, что как можно спасать неверующих. 도무지 사람의 능력으로나 의술로 되지 않는 그런 불치병을 여러분 도전하셔야 돼요. Должны бросить вызов. То, что невозможно человеческими усилиями, способами исцелить, Бог все сможет. 자, 사도행전 4장은 어떤 현장입니까? А Деяние 4 глава, это какое место действия? 종교인들이 덕실거리는 예루살렘, Иерусалим, который переполнен религиозниками. 종교 현장, Это место действия религиозных. 율법 현장. Место действия законничества. 여기에 생명의 복음을 선포하는 겁니다. Тут он провозглашал благую весть жизни. 여러분들이 2018년에 이 현장이 보여져야 되는 거예요. В 2018 году вы должны увидеть такие места действия. 여러분들 주변에 율법에 묶인 사람들이 없습니까? Вокруг вас нет таких людей, которые связаны с законничеством. 사도행전 6장은 어떤 현장입니까? А Деяние 6 глава какая глава? 뭐 얼마나 많은 다른 종교 귀신 섬기는 우상 숭배하는 종교 지도자들. Там лидеры других религиозных организаций, которые бесам поклоняются. 저기에 여러분 정확한 그리스도의 복음을 전파해야 되는 거예요. И надо там точную Евангелие донести. 여러분 또 여러분 주변에 또 많은 또 동역자들이 있을 거 아닙니까? И вокруг вас есть много знакомых. 여러분 교회는 다니지만 이 그리스도의 복음을 모르는 성도들이 많을 거 아닙니까? Много прихожан, которые ходят в церковь, но не знают точную благую весть. 또 여러분 다른 교회에 또 지도자들이 있을 거 아닙니까? И в других церквях тоже есть это, лидеры. 여러분들이 그분들을 전도하기는 어렵습니다. Тяжело их проповедовать, 그러나 이런 세미나를 할 때 여러분 초청하는 것도 중요하죠. но важно и хорошо, если вот на такие семинары будете их приглашать. 그런 것도 여러분 기도하셔야 되는 거예요. Об этом тоже уже заранее молитесь. 여러분이 반드시 그 마음에 품고 기도하면 분명히 그런 역사가 일어날 겁니다. Имея такое желание, если будете молиться, произойдут действия. 그래서 사도행전 6장은 교회를 살리는 현장이요. Деяние 6 глава это такое действие, когда спасают церковь. 사도행전 4장은 율법과 종교에 묶인 현장이요. А Деяние 4 глава, когда они связаны религиозниками и законниками. 사도행전 3장은 사람이 치료하기는 불가능한 현장이요. А Деяние 3 главе невозможно людскими силами исцелить человека. 사마리아 동네는 어떤 동네입니까? А Самария какая, значит, местность? 유대인들이 절대로 안 가는 동네. Это местность, та место, которую ей ни за что не подходит. 유대인들이 싫어하는 동네. Ей ненавижу это место. 상종도 안 하는 동네. Даже не общается с ней. 거기에 예수님이 먼저 가시고 Туда первый пошел Иисус Христос. 그리고 빌립이 또 간 겁니다. Затем Филипп туда пошел. 그러면 이제 여러분들 가운데 저런 환경 현장이 없습니까? Вокруг вас разве нету таких мест здесь? 혹시 여러분들이 싫어하는 사람 없습니까? Может, есть те люди, которые вы не любите? 혹시 여러분들이 미워하는 사람 없습니까? Есть те, которые вы не хотите видеть? 정말로 복음이 필요한 사람 아니겠습니까? Может, действительно этому человеку нужно Евангелие? 정말로 그 사람이 그리스도로 치유받아야 될 사람 아닙니까? Может, этот человек действительно должен исцеление получить через веру Иисуса 그리고 Христа? 여러분 영적 문제를 안다면 Если мы знаем о духовных проблемах, 나만 복음 받고 은혜 받아야 되겠습니까? достаточно ли, чтобы я только получил 내 주변에 이런 사람들이 보여져야 돼요. Вокруг нас мы должны увидеть таких людей. 전에는 내가 저 사람 싫어했는데 Раньше я не хотела этого человека видеть. 복음 때문에 사랑할 수 있어야 돼요. Из-за благой вести вы должны его возлюбить. 전에는 관심도 없었는데 Раньше даже не был заинтересован. 이제는 복음 때문에 관심을 가져야 돼요. Теперь из-за благой вести нужно быть интересоваться этим человеком. 사각지대, Это, значит, скрытые места. 버려진 동네, Это брошенные места. 내가 관심 안 가진 동네. Это те места, в которых я был не заинтересован. 여러분 마음만 담아도 Если вы только в душе пожелаете, 하나님이 역사하실 것입니다. Бог будет действовать. 자, 그랬더니 어떤 일이 벌어졌습니까? Они так сделали, какие же действия произошли? 여러분들이 이런 하나님의 눈길이 있는 곳에 마음을 담겼더니 Вот ваша душа находится там, куда направлены были Божий взгляд. 어떤 일이 И 벌어졌습니까? какие действия произошли? 천지가 개벽되는 역사가 일어난 겁니다. 천지가 개벽되는 역사. 세상 바뀌는 역사. Произошло такое действие, что весь мир изменился. 여러분, 사울이라는 사람이 누굽니까? Вы же знаете, кто такой Саул.
그리스도의 복음을 박해했던 사람. Тот, который очень сильно противился Божьему. 예수 믿는 사람을 잡아 죽였는데 앞장섰던 사람. Он был в первых рядах, чтобы преследовать христиан, верующих в Иисуса Христа. 전도자로 변화되는 시간표입니다. И настало такое расписание, что он изменился в 자, 여러분 благовестие. 이걸 잘 보세요. Посмотрите внимательно. 바울과 같은 전도자가 그냥 돌아오는 게 아니에요. Такой благовестник Павел, не просто он мог повернуться. 여러분들의 이러한 현장에 마음과 믿음과 말씀과 기도가 담겼을 때 이런 역사가 일어나는 거예요. Когда в вашей душе, вы желаете, находитесь в этих местах действия, тогда происходят появляются такие благовестники. Как 드디어 여러분 무슨 일이 벌어집니까? А в Деянии 10 главе 로마 선교의 문이 되는 고넬료라는 사람이 돌아오는 것입니다. такой появился человек, как Корнилий, 굉장히 который 중요한 был 이야기입니다, римским телохранителем, итальянский называется. 여러분 이 순서대로 될 것입니다. Вот по этому порядку все будет происходить. 그래서 하나님이 어떤 축복을 주셨습니까? И седьмой, какой же Бог поэтому даровал благословение? 사도행전 11장 19절 30절 Деяние 11 глава 19:3. 하나님이 여러분들에게 무너지지 않는 안디옥 교회 같은 축복을 주실 것입니다. Бог вам даст такое благословение, как дал Антиохийской церкви, которая никогда не рухнет. 하나님이 준비한 축복입니다. Это благословение, которое Бог для вас подготовил. 하나님의 계획 속에 있는 축복입니다. Это такое благословение, которое находится в Божьем. 여러분들 통해서 이루실 것입니다. Через вас Бог будет так действовать. 여러분이 지금 간단하게 생각하면 안 돼요. Нельзя это просто так думать об этом. 마지막 찬스로 하나님 역사하실 것입니다. Это Он дал как последний шанс, будет, 유럽 교회를 살리기 위해서, чтобы спасти церкви Европы, 생명 없는 종교를 고치기 위해서 чтобы исцелить религию, которой нету жизни. 여러분들이 이 응답을 받아야 됩니다. Вы сами должны получить этот ответ. 반드시 이렇게 될 겁니다. Непременно вот так будет происходить в нашей жизни. 그래서 세계 선교하는 팀이 구성될 겁니다. Поэтому образуется команда для всемирной евангелизации среди 그게 нас. 사도행전 13장 이야기잖아요. Об этом говорится в Деянии 13 главе. 드디어 바울이 선교사로 나가지 않습니까? Павел первым пошел миссионером. 자, 그때까지는 나중에 얘기하고요. До этого уже, 사도행전 13장의 선교사 파송은 나중 이야기고 потом я говорю, буду 지금 говорить. 여러분들이 이런 바탕이 깔려져야 돼요. Сначала у вас должна быть вот такая платформа. 여러분들의 교회가 이런 응답을 받아야 된다 이 말이에요. Ваша церковь должна получить вот такой ответ. 먼저 여러분들 현장에 지금 죽어가는 자들을 먼저 살려내고 Вначале вы должны на своих местах действия оживлять погибающих людей. 여러분들 교회가 세계 복음할 수 있는 반석과 기반이 갖춰지고 Чтобы ваша церковь стала такой, значит, как скала стояла, которая могла противостоять. 일꾼과 제자들이 든든히 세워지고 И чтобы крепко и твердо стали ученики, работники. 반드시 세계 선교하는 시간표가 올 겁니다. Тогда непременно настанет время для всемирной евангелизации. 유럽을 살리는 증거의 시간표가 올 겁니다. И настанет такое расписание, когда вы будете оживлять Европу. 그럼 저 이스라엘 예루살렘까지 И в Израиль, и до Иерусалима дойдете. 이 복음 들고 на가게 될 것입니다. И, держа за это завет, будете идти. 하나님의 절대적인 계획입니다. Это абсолютный Божий план. 이 일을 위해서 여러분들이 뭘 해야 되겠습니까? Ради этого дела что вы должны делать? 오늘 받은 약속의 말씀을 묵상하면서 기도에 집중하시기 바랍니다. Ухватившись за сегодняшнее обетованное Божье Слово, сосредоточитесь на молитве. 하나님이 제일 먼저 여러분들에게 경제의 증거를 주실 것입니다. В первую очередь Он даст видимое благословение, материальное даст благословение. 풍성하게 주실 것입니다. И даст преизобильно вам. 안디옥 교회의 흉년 때에 세계 선교할 수 있는 경제 회복이 안디옥 교회에 В 주어집니다. Антиохии, когда был голод по всему миру, Он дал такое благословение, что могли евангелизировать весь мир. 여러분 저는 이제 우리 정무실 선교사님 보면서 한 가지 부러운 게 있습니다. Я, глядя на пастора Джон Мужчин, завидую одному. 아무것도 가진 거 없는데요. У него ничего нет, 그러나 얼마나 많은 주의 종들을 돕고 있는지요. но очень многим слугам Божьим 그냥 помогает. 배짱 편한 거요. И ему спокойно. 아니 뭘 많이 가지고 있으면 복잡해요. А если он много имел материально, ему 근데 아무것도 없어. ничего нет. 그러나 필요할 때는 탁탁 생기잖아요. Но когда необходимо, Бог дарует им. 여러분들이 지금 우리 정 목사님 보면서 잘 깨달아야 됩니다. Вы, глядя на него, должны правильно понять, 어떻게 이분이 지금 많은 목사님 돕고 있습니까? каким образом он может
может помочь таким многим пасторам. 여러분들하고 똑같은 형편으로 살고 계시잖아요. Он живет, как и вы, в таких же обстоятельствах, как вы. 이분이 어디 지금 왕궁에 삽니까? Разве он во дворце где-то живет? 어디 뭐 재벌들을 뭐 몇 명 데리고 삽니까? Или у него какие-то богатые бизнесмены? 여러분들하고 똑같이 살아요. Да, живет точно так же, как 그럼 вы. 여러분 봐야 돼요. Вы должны видеть. 여러분 정 목사님 바라보면 안 돼요. Не надо на него смотреть. 정 목사님 쓰시는 하나님을 봐야 된다 이 말이에요. Посмотрите на Бога, который его использует. 그 어째서 하나님이 우리 정 목사님을 이렇게 쓰시는가? Почему Бог его именно использует? 이 복음을 많은 사람들한테 무조건 복음 듣도록 전달하는 거예요. Он делает то, чтобы многие люди только слушали благую весть. 그냥 100명이면 100명 먹여 살릴 걸 하나님 주시는 거예요. Если 100 человек, он даст Бог ему, чтобы 100 человек можно было прокормить. 그걸 알아야 됩니다. Вот это вы должны знать. 저는 우리 정 목사님 보면서요, 그게 보여요. Я, глядя на пастора мужчин, я вижу это. 여러분들 그걸 보셔야 돼요. И вы тоже должны это увидеть. 정 목사님한테 뭐 도와달라고 하지 말고 Не надо у него просить помощи. 이분처럼 막 베풀어 주세요. Вот дай ему, от него просите. 그 내가 이래 보니까요, 여러분들 안 베푸는 것 같아요. 안 베푼다고. 안 베푼다고. Фундамент 뭔데? 나눠주지 않는다 이 말이야. А вы говорит, не раздаете, говорит. Нам как дайте. Он-то сеульский, а он наш пастор. 진짜 여러분 한번 해보세요. Попробуйте. 하나님 여러분에게 더 풍성히 줄 것입니다. Тогда Бог изобильно вас на вас. 주라 줄 것이니 Он говорит, давайте и даст вам. 물고 흔들어서 줄 것이다. И даст он с наполнением, переполнением, с утрясением. 그래서 여러분 우리 정 목사님과 함께 진짜 여러분 유럽도 살리고 세계도 살려야 되잖아요. Поэтому вместе с пастором Чернушин вы должны спасать, значит, Украину, Европу, весь мир. 벌써 지금 우리 정 목사님은 이 유럽 살릴 어떤 그런 마스터 플랜을 딱 갖고 계시는 거예요. А у пастора уже есть план, чтобы спасти Европу и там еще дальше. 그리고 여러분들뿐만 아니죠. Не только вас. 우리 저 렘넌트들까지 살리려고 여러분 계획하고 У вас 있잖아요. планируют, чтобы и ремнанта спасти. 그럼 유럽 이제 순위에도 막 렘넌트들을 막 데려가려고 지금 버스도 대절하려고 살려고 계획하고 있고요. Теперь планируют, чтобы купить автобус, чтобы ремнанта вывозить за границу, там, то есть Европу. 여러분 돈이 어디 있습니까? А откуда у него деньги? 그 하나님 필요하면 버스도 주시지 않겠냐? Ну, если необходимо, говорит, Бог же мне даст. 여러분들 똑같은 믿음을 가져야 돼요. Вы должны иметь такую же веру. 이제 같은 믿음을 가져야 된다니까. Такую же веру вы должны. 이제는 여러분들이 정 목사님을 도와야 돼요. Теперь вы должны ему помогать. 여러분 이 나라는 여러분들 나라 아닙니까? Потому что эта страна же ваша страна. 우리는 이방인이잖아요. Мы же иностранцы. 근데 언제까지 우리가 여러분들 도와야 Но 됩니까? до каких иностранцев должны вам помогать? 이제는 여러분들이 일어나서 또 다른 나라를 살려야죠. Теперь вы поднимитесь и спасайте и другие 여러분 이 страны. 말씀을 보세요. Посмотрите на 근원적인 слово. 축복, Это, значит, источника благословения. 대표적인 축복, Представительное благословение. 시대적인 축복, Эпохальное благословение. 후대를 살리는 기념회적인 축복, Это, значит, памятное благословение, чтобы спасти 사탄이 народ. 빼앗지 못하는 불강력적인 축복. И непреодолимое благословение, которое не может отнять у нас сатана. 이걸 여러분 숨겨 놓으면 안 돼요. Нельзя это скрыть. 이 축복을 여러분들 누려야 되고요. Вы наслаждайтесь этим 이 축복 благословением. 가지고 여러분들 증거해야 되고요. И этим благословением свидетельствуйте. 그리고 여러분 땅까지 가야 됩니다. Вы должны до края земли дойти. 천국 복음이 땅까지 증거된 이후에 끝이 온다 그랬으니까요. Он сказал, когда Евангелие Царствия Божие будет благовестно по всему миру, тогда придет конец. 그럼 그날이 가까이 오고 있습니다. Но тот день уже приближается. 시간이 많지 않습니다, 여러분. Немного времени осталось. 여러분들 나이가 얼마입니까 지금? Сколько вам сейчас лет? 20대입니까? 30대입니까? 20 или 30? 내일이라도 주님이 부르시면 가야 될 사람들 아니요. Мы те, которые хоть завтра, если Бог призовет, должны предстать перед Ним. 우리는 기약이 없어요. У нас нету уже длинного. 하나님이 오늘이라도 부르시면 가야 될 사람이요. Вот сегодня, если призовет, нужно идти. 세상에 무슨 미련이 그래 많습니까? В этом мире сколько у вас там надежд еще 이 осталось? 복음의 말씀을 붙잡고 Держа за слово благой весть, 생명건 결단, примите решение, что будете полагать 생명건 헌신, и будете полагать, жертвовать даже. 하나님이 최고의 축복을 주실 줄로 믿습니다. Я верю, что Бог даст самое большое вам благословение. 기도하겠습니다. Давайте поможем. 하나님께 감사합니다. Бог Отец, я благодарю Тебя. 지금까지 받은 언약적인 축복의 말씀으로
и до сих пор получивший благословение завета, 나를 살리고 교회를 살리고 현장을 살리는 증거를 더하여 주시옵소서. даруй мне свидетель, что я мог спасти себя, церковь и весь мир. 내 힘과 능이 아닌 하나님의 성령의 능력으로 Не моей силой и воинством, а Божьей силой. 약속의 말씀을 붙잡고 집중으로 묵상할 수 있도록 축복하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы могли ухватиться за завет Божий и сосредоточенно молиться. 세계복음을 하는 그날까지 성령 충만한 은혜를 입게 하여 주옵소서. До тех пор, пока мы не евангелизируем мир, Ты преисполняй нас Духом Святым. 전에까지 보지 못했던 현장 보는 눈을 열어 주옵소서. И открой нам глаза духовные, что могли увидеть места действий, которые мы раньше не видели. 영적 문제로 고통당하는 자들을 살려내는 응답을 주시옵소서. Ты даруй такой ответ, чтобы мы могли исцелять тех, которые находятся в духовных проблемах. 이 일을 위해서 나를 재창조하셨습니다. Для этого Ты сделал нас новым творением. 하나님께 최고의 영광을 돌려드리도록 축복하여 주옵소서. Ты благослови, что мы могли прославить Тебя. 예수 그리스도 이름으로 Во 기도합니다. имя Иисуса Христа молимся. Аминь. 아멘.